все потратили материалы, которые были поверхно нанесены, все пошло, прошло, как упадет. То есть получается, здесь работа, и ралитекст, и графика, все это пришлось ободрать. Вот она, ну, да, там, соответственно, такие. То есть этот карандаш не годится. Но мы двигаемся дальше, этот эксперимент оказался провальным, приступаем к второму этапу и двигаемся далее. А вот второй карандаш, стержень, это для обложения именно тут свинец и голова, зажигалки он не плавится, и вот я его поставил в бензин, специально на баке экспериментировать, я поставил его в бензин, и там нет такого осадка, бензин его не разъедает, то есть он сам не разъеденный, ничего не занимается. Будем пробовать его паять, все, на баке отбирать, и вот этим паять, это будет эксперимент. Детка, пойми, жизнь не сахар.